чтобы не мудрить, я вам просто в процессе все покажу, как, что, зачем делать. Находимся мы в экстремальных условиях. В данном случае давайте самую простую ситуацию возьмем. Мы потерялись. Мне холодно. Мне нужно тепло. Сейчас покажу способ, как развести костер. Называется... Ой, сейчас расскажу вам подробнее. Костер называется колодец. Мы сейчас снимаем перчатки, потому что будем разводить сухими дровами, которые только что нашли. Мы не хотим, чтобы потом не было костра. Берем вот такие досточки, ставим их сюда. То есть как мы это делаем? Вот так вот ставим их. И выкрадываем их колодцем. Вот так. То есть дрова уводить не все равно есть где-то мокрые места от снега. Берем, что у нас есть сухое. Вот спички. Чек от сегодняшнего билета, который я ехал. И у меня в кармане еще что-то было. Вон сколько всего. Теплостельки, бумага. Даже вон с текстом. Далее, что мы делаем? Далее мы берем бересту. Вот. Сорвал с дерева. Запихиваем ее глубоко вниз, вот сюда. С разных сторон.
береста на самом деле есть не в любом, ну, лесу. Но у нас, конкретно в моем сосняке, бересты дохуя. Хотя это сосняк. Это бор. Все. Теперь минута, так сказать, молчания. Вам было видно, что там более-менее происходит. Вот. Я беру 3 спички. А береста, кстати, как известно, хорошо горит. Поджигаем ее с разных сторон. Да? И что немаловажно, я хочу сказать, что... Хуй с ним, пускай сценарий горит для фильма. Что немаловажно, костер всегда нужно разжигать в таком расстоянии, чтобы, когда вы садитесь, даже вот я сажусь сейчас на куртку, не дальше, не далеко от себя и не сильно близко. То есть вот так вот. Я тут морсику купил. Так вот. А морсик подмерз, так и энергетик. Я никому никогда не пожелаю оказаться в таких диких условиях, в каких оказывался я, как некоторые люди, которые заблудились у нас. Никогда, честно, такого не пожелаю никому. Морсик, кстати, смородина вкусный. Советую. Ну что, я вам показал, как развести костер, на каком расстоянии, каким способом. То есть мы не отстаем, да, вот от этого всего, так сказать, от всей вот этой суеты. Мы учимся, продолжаем учиться по моим видео. Спасибо вам, дорогие друзья, что смотрите мой канал, что наблюдаете за мной, то, что не остаетесь равнодушным. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал. Конечно же, не забывайте поставить мне лайк за то, что я вам показываю. Вот я даже сейчас нахожусь на таком опасном расстоянии.
Конечно же, поставьте мне, пожалуйста, лайк, чтобы мне было приятно, и у меня была мотивация продолжать вам делать дальше такие же видео с видеоуроками о выживании в лесу. И, конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь. Не забывайте поставить колокольчик, чтобы вовремя видео выходило. Ну и, конечно же, до скорой встречи с новыми уроками, с новыми пожеланиями. И помните, любите природу, и природа полюбит вас. Пока-пока.